Ну что, друзья, вы впечатлены? Да, мы действительно отправимся с вами на Пальму де Майорка. Замечательный остров, замечательное место. Мы туда отправимся в 2019 году на Золотую конференцию, чтобы отдохнуть, увидеть потрясающее море, отметить наши достижения и узнать огромные классные новости компании Oriflame. Квалификация началась уже сегодня. Будьте уверены, что вы не пропустите ни одного